короче, вот вышли сейчас на прогулочку, и вон там он видно зайца. Вон он, вон он сидит. А я думаю, что-то с кустов где так побежал. Да вон он заяц. Кто видит, напишите в комментариях, где вы увидели зайчика. Он сидит такой. Тут еще и разные другие животные есть. Но опасные самые это койоты. Ну, маскировка классная у него. Вадюся, ты бачишь зайчика? Вадюнчик, он зайчик. Вадюся, ты бачишь зайчика? Покажи пальчиком зайчика. Ага, правильно, молодец, то зайчик. Мы нашли детскую площадочку. У нас такая погода солнечная. Вадюша уже катается. Очень тепло на улице. По ощущению, как мне не знаю, плюс 10 плюс 15, аж жарко просто. Хочется в кроссовках. Ну, ладно, уже в кроссовках. Хочется в кроссовках просто ходить, да и все. Очень красиво. Вон какая штукенция, да? Ковшик. Он и поднимается, и опускается, и можно набрать, и он еще и крутится. Для маленьких горочка, для побольше горочка, для альпинизма тебе. Разные детские приводы Типа спиннера, вот такая вот колесика. И что-то интересное. переговорное, Да. Вот и тут посидеть можно по центру понаблюдать. Коулицы у нас такие. Ну и, кстати, неплохая такая. Кстати, площадка в Америке сделана. USA. Вот мы еще на площадочку вышли. Уже другая. Вот так вот она выглядит. Тут домики по кругу у нас. Лавочка можно посидеть. Качельки. Самое прикольное вот коуш. Вот коуш Вадиму вообще капец как нравится. Копать можно, крутиться, поднимать, опускать. Прикольно. А вот эта вот прикольная машинка это доставочка. UBC. Вот так вот. В registry. Тут такие вот картинки и мы оформляем наши документы. Мы уже сходили в registry. Мы оформили ID карту и оформили health карту через. Подожди, он сказал 4-6 недель. Прикинь. А, придет нам на почту наша ИДИшка и придет на почту наша Health-Card. Потом мы а, в письме там должна быть заявление на Health Benefit Card. Мы тоже должны запомнить, заполнить это, чтобы у нас был более расширенный перечень льготных услуг. А, дальше мы с ней договорились, что мы еще пойдем сегодня покупать сим-карту в 2 часа дня. Мы-то придем в два, но ну, я знаю ее, что мы выйдем где-то к трем, потому что она И этот следующий момент. Сегодня в регистре мы отдали 41 доллар за человека, за а за двоих 82 канадских доллара. Только мы не поняли, это за ID-карту или за Health-карту. Ну, скорее всего, это за ID-карту, потому что, в принципе, никто так, ну, не делает ID-шку, потому что мало кто об этом знает. Может, кто знает, то, пожалуйста, пропишите в комментарии. Там указывается дата рождения цвет Рост, вес. Mm -hmm. Да. Не -а. По поводу, кстати, прав Там же в я еще занимаюсь Этими обменами водительского удостоверения Значит Стоимость экзамена Теоретического 17 баксов канадских Можно ходить Один раз в день Это в противном случае, если ты не сдаешь Кроме, понятное дело, выходных и праздничных ходили, дней того, как ты сдал теорию У тебя есть один ход Чтобы сдать практику что можно взять тест на украинском языке да тест можно на украинском без питания wait. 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 вот тут вот, вот, вот такие вот прикольные штучки получаются. ты подходишь нажимаешь и она уже дает сигнал понять о том что да mm -hmm. может такой голос переходить. прикольный такой а давай wait. еще раз не будет слышно Они меня стоят ждут пока я заказал кофе а вот эта карточка подарочная она уже у меня есть он показывает мне всякие знаки а вот смотрите с 5 часов 30 минут открывается Я вижу, у тебя есть деньги. Вот. Вот. Так вот. А деньги вот такие вот. Они пластиковые. Мне пришла какая-то фигня, бумажка, что почта. У нас не было дома, но мы видели, когда гуляли, UPC от нас отъехала. Мы не видели, что она к нам подъезжала. И что ты можешь разобрать сам лично в отделении. Мы приехали в какой-то мол, там такой бездо от фудкорта, и пошли типа на вот эту выдачу. Там сказали, что нету нашей доставки, что можем прийти э, tomorrow, в час дня. Но я не знаю. Вот в этот торговый центр мы приехали и будем здесь сим-карточку оформлять. It's small, it's small or big, small. It's small, big. Mm -hmm. Mm. А то есть немножко побольше. Да. Так, это мы уже оформляем нашу карточку. И у нас будет... 45 баксов. А подробнее расскажем. Ну что мы можем сказать? Телефоны дешевле. Всякие гаджеты дешевле, но дольше ждать, да? Правильно? И паспортные данные, и такие, и имейл, имейл тут очень важный. У нас такая проблема, что у нас адрес наших листов, и симка, ну какой тут день? Четвертый пятый день, у нас вот мы сейчас ее И все документы у нас Ну, и, короче, это заключается в том, что нам потом надо будет ездить и менять везде и адрес, и менять еще номер телефона везде. А возможно еще и платить за это Мы идем, мы уже наконец-то завершили получение сим-карты и сейчас пойдем померяем небо. Кстати, зашли в магазинчик, а я смотрю 148 баксов канадских он дальше такие вот лохоустики допустим от такого плана 140 бакс что у нас здесь еще есть не баланс а ну давай не баланс возьмем не баланс не баланс не баланс это у нас 115 повторюсь что это канадский потом у нас еще есть mm -hmm. доктор mm -hmm. да ну вот короче такая вот фирма, и они стоят 187,98 по скидке. Допустим, такая моделька 199. Все, мы упаковали колясочку, уже собираемся, уже погуляли, нагулялись. Вот такая вот погода, походу будет дождик. Короче, вот Наш тарифный план это безлимитные звонки. Далее нам дают 20 гигабайт интернета. И у нас он по стоимости выходит 45 баксов. Подожди, Но вот смотри, 90, видишь. А что, это 95? Вот видишь? Альберта 9.1.1 free. То есть мы можем типа позвонить 9.1.1 бесплатно, но это будет стоить нам в месяц 95 центов. Не, не, я думаю, это сделано, потому что звонки типа в 911, они по идее должны быть бесплатные, правильно? Да, но можно. Но они все равно берут как комиссию какую-то и прочее, чтобы была возможность содержать от... Короче, только встал, утром смс -очка от наших хостов. Ты типа сейчас еще дома. Соседка собирается привезти вам типа телек 50 дюймов. Вот, короче, вот лампа. И вот телек. Ого-го. Классный телек. Прикольно. Да. Короче, вот сейчас тоже человек пришел, просто под дверь положил. А это лично нам. Вот сейчас мы откроем дверь, типа. Хоп, ой. И вот получается чисто этот чайник. Да. И вот посуда. получается, заходишь, вот там вот такой вот сканер имеется, есть специальное приложение, ты заблаговременно покупаешь билет, после этого у тебя он есть на мобильном устройстве, и когда тебе необходимо, ты его сканируешь и пошел отчет времени. зашли. Тут он киносъемку хотят вести любительскую, как и мы. Вот так вот выглядит следующий наш вид транспорта. Сейчас поднимаемся. Просто нам надо на другую сторону. Ну, так, в принципе, быстро, чисто, комфортно. Все улыбаются, все рады, все благодарят за сканирование билетов. Ну, вообще классно. Так. Все, мы уже в вагончике. Ну, такие тут плюшки хоп Хоп, хоп. Потихонечку едем. Вадюша пристегнут, Вадюш нравится это все. И вот так вот вот. Ну, в принципе, нормальный. Ну, ладно. Констракшн. Вот тебе и центр уже. Вот мы идем. Гуляем тут. Короче, ищем то место там, где нам надо будет подойти куда. Это еще не прям центр. Это еще не центр, это еще идти. Мы что-то оформляли. Мы что-то оформили, короче, мы походу Мы не знаем, оформили. что мы оформили. Мы придем домой, уточним, что мы оформили. Мы оформляли все вот это вот здесь. Вот. Очень хорошие, как всегда, приятные люди. Вот здесь, вот здесь, вот здесь. Все оформляли. Дома расскажем, что это. Или было. мы видели тут людей. Ну, ведут себя, боже, правильно. Ну так отжиматься начинает, с ничего. Просто по центру, блин, нас посреди улицы. Тот идет, облизывает столб тот идет там еще что-то, ну такое необычное, что и в голову не придет такое сделать. Но как субсидию получить, как какую-то выплату получить, идет и двигается, и все знает. И прям идет куда надо. Да, куда надо, мы там, как его, что его, а он все знает. Давай пока прямо, а вот или стоп. Пойдем вот туда, там где красивые высокие домики. Вот пожарная автомобиль. Вот это домик. Ну, Ну да, тут копче кататься.